Сегодня пятница, Отже, у нас у гостях выдающая рубрики ділянка Наталья Підлісна. Доброго ранка, Наталья, расскажите, пожалуйста, с чем вы сегодня к нам пришли? Выглядит прекрасно, замечательно, но я даже не представляю, как он называется. Это очень красивый цветок. На розу похож. На розу похож, похож да? Называется да. индийская азалия». Очень часто люди приходят в сады с этим цветком, который они купили в магазине, и высаживают, потому что они думают, что это та азалия, которая будет цвести у них в саду. Но это не так. Это комнатный цветочек, и его нельзя высаживать в сад. А вообще май ⁇ это такой месяц, когда цветут рододендроны и азалии. Те, которые цветут в садах. Рододендроны – это тоже азалия? Или это Рододендроны, другой? а азалия – это листопадный вариант рододендрона. Да. Mm -hmm. Разновидность. Да, они очень похожи mm -hmm. на это, только это огромные, такие большие кустища. В общем, они их покупают и сажают у себя. Но дело в том, что если вы живете, например, в степи или в лесостепи, то вам придется для своей азалии искать какое-то место в саду, где солнце едва попадает там с утра. А если вы живете в полисье, то пожалуйста, азалии будут у вас цвести. Она не любит солнце. Не, не очень любит солнце, да. А вот, э, но ну, самое главное это почва. Э, если кому-то повезло и у него торфяные почвы, угу. легкие такие торфяные, то тогда, конечно, нужно угу. сажать рододендроны и угу. азалии. А если э, почвы э, тяжелые угу. такие, как глина или суглинок, или чернозем, угу. то лучше посадить сирень, плодовый сад, огород. Ну, давайте посмотрим теперь в вашем сюжете, что еще можно посадить в почву, да, и да. как правильно ухаживать Хорошая, за тем, что там растет. тяжелую почву. Да. Весна, май. Нас ждет густая черная земля. Огромный огород-кормилец. И вот настал день, когда все это нужно засеять. А потом мороки с этим. Прореживай, рыхли, поли. А когда прореживаешь, обязательно что-нибудь нужное выдернешь вместе с ненужным. Вот, например, морковка. Ее нельзя шевелить в земле, иначе она вырастет многокорневым чудовищем. Вы все такое видели. А сейчас я вас научу, как этого избежать. из туалетной бумаги садоводу никуда. И нам она тоже понадобится. Отрываем кусочек и режем его на полосочки. Из рулона стандартной ширины получится 5-6 полосочек. Еще нам понадобится клейстер. Я сварила его заранее. На ленточку с шагом в 5 сантиметров наносим клейстер. И на него мы будем клеить семена морковки. Не старайтесь, чтобы все было идеально. Не думайте о том, как нанесен клейстер. Главное ⁇ это сам принцип. Теперь берем по одной семечке и наклеиваем на клейстер. Все готово к посадке. Точно так же можно подготовить пассивные ленты для любых культур с мелкими семенами. Это гораздо лучше, чем летом стоять на коленях и прореживать. Вот это маркер. С его помощью очень удобно делать пассивные оборостки. Вот я сейчас за одну проходку сделаю три. Еще раз повторю. Сажайте в грязь. Вы спросите меня, как укладывать ленту? Семенами вниз или семенами вверх? Да хоть на бочок. Теперь нужно присыпать землей и, естественно, хорошенько полить. Ленточный способ посадки экономит время, нервы и бережет спину. Так удобно выращивать свеклу, укроп, петрушку и салаты.